Півробітниками одеської поліції за скоєння вбивства застосування вогнепальної зброї, яке мало місце 3 січня в селі Кривобалка Балка Саратського району, в ході проведення оперативно-розшукових заходів був затриманий зловмисник. За даним фактом було відкрито кримінальне провадження за статтєю 115 частини 2 Кримінального кодексу України. На теперішній час чоловік затриманий у порядку статті 208 Головно-процесуального кодексу України, проводяться першочергові слідчі дії. полиция уже пришла, сказала, уже, мы на телефон был отключен. И пришла, сказала, что уже его тут не было. Потом я начала собирать пару людей, и мы побачили это кровь, все. А кто был, что вы не видели? Я ничего не видела. Девчата сейчас это карбонарик. Но девочки тебе не говорят, из-за чего как бы это случилось? Они что-то в баре начали, вроде там что-то шарпаться, что там, Там, да, і вони як розказали, що він як приїхав, як він, був за рулем. Ну, і коротше, він оцей, і той підійшов, вроді, одна взагалі тут сиділа і тільки почув слих хлопок. Тобто Ні, я не чув. Я нічого не чула. Це дівчата так розказують. Потім дзвонили. Альоші, моєму сину, і це він приїхав і загрузив його машину. Не могли ключі довго знайти, бо він зажав, як виходить ключами, так і зажав ключ. Mm. Поражити треба все. Ребята зашли отдыхать. Вот. Что между ними произошло, я не знаю. Как бы драки тут не было. Все равно какая-то стычка, что-то они друг другу сказали, что вышли на улицу обозленные. Паша потом зашел в бар и говорит жене, поехали домой. Они встали и пошли, поехали домой. Это все происходило буквально в минутах 20. Паша, это... Который стрелял? Да. Вот. Что можно было такого сказать, я тоже не понимаю. Но это все произошло в течение 20 минут. Что между ними произошло? Тут не было ни драки, ничего. Ну, как бы они что-то и пытались, может быть, но ребята им не дали. Они все сразу вышли на улицу, он зашел, сказал жене, мы едем домой, сели в машину, развернулись и уехали. И все, да? И все, что там произошло, я вообще понятия не имею. Они все женаты, они приехали с женами сюда. Семейные все были. Они не дрались вообще ничего. Спокойно, не драки, ничего. Это все в словесном режиме. Чего-то можно было бы так сильно обидеться. Не уехали. Просто... Эти сейчас тоже позади встают и тоже уезжают. И все, все расходятся. Я не могу понять, что какая причина.